всегда с вами. Вот первый в тренде Дима Билан. Все прям пишут, посмотрите, ой, такой клип выпустил. Ну, давайте посмотрим, что он за клип там выпустил, что прям... Ну, у него все такие вот песни возвышенные, а тут «Пьяная любовь», название такое. Ну, посмотрим, какая. Вперед! Видеосалон, как свадебные ролики напоминают, чешу. «Пьяная любовь», наверное, про свадьбу. В ролях жених Дима. О, Дима жених. Ой-ой-ой. Окольцевали, парень. Здравствуйте. Чтоб невеста у окна не соскучилась от нас, должен ей отсюда ты крикнуть о своей любви. Кричи, не стесняйся. Ори давай. Я тебя люблю! Люша! Оля! Я тебя люблю! Что привез? Подарки привезли! Так, ну комбайн мы берем, ковер не надо. Люша! Кому? Старый этот ковер, я еще бабу люблю. Это новый ковер! Люша! Берем на бардак! Оля, выходи! Сказочно! Ты куда ты лезешь? Алло! Я иду! Я тебя узнала издалека. Я тебя увидела, я тебя прочла. Ты что делаешь, мы же в положении. Тебя придумала еще вчера. Ты пришел, я так ждала. Эй! Вы что, глухие? Очередь. И радуги спектральный мост соединил навек два одиноких сердца. Это мои стихи. Левая рука, развод. Борис, поцелуйте молодую. И Дима. Дмитрий, поцелуйте. Забыла. Дима, а это кто? Так ничего не произошло. Так не отвлекаемся, целуемся. Да. Пьяная любовь, с кем мне отогреться? Режь меня по швам, метишь прямо в сердце. Бьешь мне в сердце, бьешь мне прямо в сердце. Бьешь мне в сердце, бьешь мне прямо в сердце. Андрей опять из нее пипельницу сделал. Не могу прогнать я мысли о тебе. Я летаю снова, все как во сне. Останемся на высоте, мы уже у цели. Так иди ко мне. Эту ночь хочу тебе отдать. Я так хочу тебя обнять. Ты знаешь, где меня искать. Знаешь, где меня искать. Ну, святое! Ой, святое! Это пьяная любовь, никуда не деться. Ты сбиваешь пули, стрелы прямо. Это пьяная любовь, с кем мне отогреться? Режь меня по швам, метишь прямо в сердце. Моей груди идет. Нас сейчас здесь стягаются две команды. Команда, значит, жениха и команда невесты. Берем, значит, колбасу. Это пьяная любовь, никуда не деться. Да они никто, блядь, да они мне никто, блядь, за хавку здесь работаю. Иля! Да, Полиночка? Это пьяная любовь, ко мне отогреться. Режь меня по швам, метишь прямо в сердце. Как солнце горячей и вечной любви. Пусть и в дождливые дни, и в ненастье. В душе вашей вечно поют три!
4! Прожить 100 лет и умереть в одну секунду от оргазма. Дорогой дядя Дима. Что всегда были счастливы, никогда не болели. Дорогая Полиночка и Дима! Да нападение, чешу. Все новые гости. Ёлки, мать моя родная. Почему вы приехали? И пошло гулять, веселье дальше. Ух ты, мать моя родная. Кошечка набегает. А это невеста не беременная? В смысле? Кромысле. Чё, могла, ты сказал? Лоханулся. Не жалеешь? У нас с тобой любовь настоящая была. А это так. По пьяни закрутилась. Это пьяная любовь. Отойди, блядь! Я что сейчас выйду? Отойди! Это пьяная любовь. А ты что достал? Не наше дело! Пьяная любовь. Какая свадьба без свадьбы? Драка была свадьба, ну давай. Я утюг не выключила. Побывала. Как короткометражный фильм.
Ну, мне кажется, все равно немножко перегнули палку. А так, Дима, конечно, в роли жениха красиво смотрелся. О, хотя я его считала выше таких сюжетиков. Вот как-то он совсем вроде певец другого плана, мне казалось. А тут ты смотри, очень непривычно. Да и собрал тут, видели, и королева, и татарка, королева, и татарка, и милявская вроде была. Немножко, конечно, разочаровал он меня, а если говорить о клипе, посмеялась, весело было. О, много труда, видно, уложено и так. Короче, побывала на свадьбе в 80-х. Пока-пока. До новых встреч.